Decent machinery, decent services. Contact us now. Серия 473 идеально подходит для больниц, школ и библиотек, где низкий уровень шума имеет решающее значение. Обеспечивает тихую и эффективную вентиляцию, подключаясь к системам ветвячей установкам очистки воздуха. Например, его используют в системах вентиляции библиотек для поддержания тихой обстановки. Неправильный выбор может привести к чрезмерному шуму, нарушающему тишину и вызывающему дискомфорт и жалобы пользователя. Decent machinery, decent services. Contact us now.